Перед началом просмотра обязательно поставьте лайк и оставьте свой комментарий. Они нам очень важны. На телеканале Мир-24 рассказали про пользу туркменской солодки в борьбе с вирусами. Новостная передача телеканала Мир-24 посвятила сюжет теме, поднятой президентом Туркменистана, о пользе корня солодки в борьбе с коронавирусом. Для большего прояснения этого вопроса были взяты интервью у специалистов и руководителей нашей страны, работа которых тесно связана с культивированием этого растения и изучением его лечебных качеств. Корреспондент телеканала Мир-24 Дмитрий Барбаш отметил, что целебные свойства этого растения известны сотни лет. Оно лечит астму, аллергию, помогает бороться с вирусами. Туркменистан – один из главных мировых экспортеров солодки. И использовать полезные свойства этого ценного растения предложил глава государства Гурбангулы Бердымухамедов на одном из заседаний правительства. Солодку часто сравнивают с женьшенем. Еще ее называют буяном или туркменской лакрицей. По качеству и потребительским свойствам, это одно из лучших в мире растений. Директор агропромышленного комплекса «Буян» объединения Туркмендермансинагат Министерства здравоохранения и медицинской промышленности Туркменистана Мерет Байрамов. Солодковый корень используется в качестве лекарственного сырья во всех странах мира. Солодковый корень содержит в своем составе глюкозу, сахарозу, пектиновые вещества, глицей и резин. В Туркменистане встречается 4 вида солодки. Солодка голая представляет наибольший практический интерес. На основе корня делают лекарства от аллергии, простуды, бронхиальной астмы, экземы, а также и противовирусные препараты. Заведующий лабораторией технологии производства лекарственных средств Центра технологии Андбатыр Донатаров. Солодка входит в состав более 350 лекарств. У нас в Центре технологии есть опыты по получению биоактивных веществ и по созданию фитосомальных лекарственных средств. Агропромышленный комплекс – единственный в Туркменистане, где перерабатывают солодку. Там самое современное оборудование. Продукция идет на внутренний рынок и экспортируется в десятки стран Европы и Азии. Как подчеркивают руководители предприятия, их продукция соответствует самым высоким международным стандартам качества. Из корня солодки делают чаи, экстракты, бальзамы, капсулы с полезными веществами. Директор информационного центра Министерства здравоохранения и медицинской промышленности Туркменистана Агульмях Ригельдева. Учеными была выявлена активность глицей-резиновой кислоты против вирусов, бактерий и особенно против коронавирусной инфекции. Наш уважаемый президент отметил необходимость расширения национальной лекарственной промышленности, создания предприятия по производству этой кислоты, расширения международного сотрудничества.